Всем привет! Сегодня мы смотрим новую ловушку для Майнкрафт. Так, это первая часть наших обзоров ловушки. ловушек будет, так что давайте начнем. Будет бросать мешки, мусор, мусор. Так, э -э, ловушка очень-очень-очень простая. Но главное нам сейчас открыть двери, чтобы она как бы у нас работала. Так, ну, теперь, кажется, неправильно, что а иначе работать там, если немножко неправильно дверь стоит, он бы именно не так и было ставить. Вот так она ставится должна. Так, проверим, так правильно стоит. Ну, вот это еще неправильно понятно, почему не работает именно на нашу пана. Вот так вот стояла именно. И была открыта. так. так. И вот так. Все, открыли. Так. Теперь, чтобы погнать туда зомби, и он закрылся. Ну, пляна, которая может же на плиту, это закрывается, и вода его убивает. Это как бы ловушка, понятно. Но чтобы, но чтобы зомби погнался сюда и показал нам нашу ловушку, я сделаю вот так. Я возьму песок. Так что, ну, короче, сделаю, чтобы наш не сбежал от нашей ловушки. Ну, он может сам попасться. Сейчас посмотрим, как наш попадется на нашу ловушку. Может, он, не будет. он этого более может. Так, и поставим сюда обычного зомби. Зомби побежит, конечно же. Не додумавшись. Ну и ловушка его закрывает. Угу, работает. Вот наш победитель. И он там нравится. И Гулян приходит и за канал. Зачем ты его за канал? Он уже умер без тебя, он сам. Ему нужно было мучаться, понимаешь? Он должен был помучаться. Я ничего не нам порушил друга. Так. Ну, давайте начнем построить этой ловушки. Так. Сначала мы возьмем просто простые блоки. Так, сначала просто возьмем просто простые блоки. Вот дерево. Так, это я пока уберу. Давайте уберу, потом продолжу. Так, ну начнем постройки. Так, ставим сюда два блока. Ой, так. А, да, все правильно. Так, сюда два блока, сюда два блока, сюда. Потом после этого берем вот, вот так, вот так, вот так, вот так, вот так, А кстати, помните, еще была такая штучка. А я вам давал, ой, обещал, что будет вторая часть по выживанию такому. Я ее сделаю после, наверное, вот этого сразу буду делать. Но я уже буду в другом месте делать, потому что я нечаянно удалил ту карту, чтобы это в другом месте уже можно делать. Так, берем после этого воду. Так, и берем еще нужную э, Раз, два, три, четыре, пять. Вот так вот ставится. Так мы сделали, значит остается последний ингредиент. сюда наливаем воду Так, вот сюда вот наливаете просто воду все ловушка готова Как бы ловушка готова вот так ставьте так вот так вот так вот так вот так вот просто вы заходите, двери закрываются и все. Я а вы. Для того уже победился. это видите? Вот она закрывается, но зомби не по... Ну, короче, понятная ловушка. Но если зомби, все ну, для зомби как бы тяжелее эта ловушка будет. А, да, всем спасибо за просмотр, всем спасибо. Вторая часть будет. Всем спасибо, всем пока.